Христос не просто постучал и ушел. Это говорит о том, что Он стучит, пока Ему не отворят. Божий зов, Он настойчивый, и Он не останавливается. Вот я стою у двери. То есть я подошел к двери твоего сердца, я стучу, я не отойду, я буду стучать, пока ты не услышишь.